Всем привет, друзья! Сегодня мы будем играть в игру крутую. Не помню, как она называется, но смотрите, как здесь клево. Я вот взломанную такую скачал. Смотрите, как я прикольно теперь скейт. Он такой быстрее теперь появился. Просто что не только не. Это самая клевая игра. Раз, вот так, тут раз. Потом так, все. Ну и вот так. У меня их 94. Ну, не знаю, чтобы я не было. Ну, не... Понятно уже, да? Раз, два, три, четыре, вот так, 5. Давай, полицейский. Ты мальчик. Теперь смотрите, вот так вот делаю. И смотрите, этот скейт я заменю на вот этот вот. Это, смотрите, это тоже хороший скейт. Вот смотрите, он так быстро едет и вот так вот. Раз, видите, летит. Как бы подлетает. Крылья, видите, есть. Поэтому вот так. Вот видите, вот так. Раз. Опа, видите? И тоже клёво скейт. Даже круче обычных. Просто все из них одинаковые. Почти. Мне нравится больше всего тот. Он больше как бы мне подходит. Ну и быстрый. Ну, конечно, тоже, потому что он прыгать может. Этот летает так. И по скорости, и по прыжкам. Мне это нравится. Вот так вот, видите, аж летит. Ой, вот так вот. А потом раз, бах. И прям берем вот этот вот, ребят, он не очень быстрый. Я вам говорю, знаете почему? Ну, не очень. Даже если турбина стоит. Я только не знаю, что это за скейт. Попробуем. Да. Ну, Ну, такси, чё? Я здесь такси было. Такси, думаю. Вот тачка такси. Интересно, что это за скейт? Да, он тоже какой-то. Да, что это? Ну уж. Как? Ускоряемся! Теперь поднимем всех на наши двери. Просто пошли. Зачем? У меня и так миллион. Да я смогу пробежать, ну какой приятный вообще. Не может быть.
очень даже. Так что, ну, блин. Раз, все. Подарки мне как бы не нравится. Установить на YouTube, читать что-то, что-то. Это не идет. Когда это будет, то может как-то видите? И чап, и тебя как бы ну, можно будет Интересно такое. Я не буду, я просто играю. Можете вы скачать это. Знаете как? В гугле можете набрать это, скачать эту игру. Скачать игру на живом, и вы ищете в Play Market, как она называется, списываете вот просто на альбом. И у вас потом в Google заходите и читаете, что у вас там написано. То есть вы специально в Google. Ой, вы специально с Play Market, потом в Google заходите. И потом скачать игру на альбом БББ там эту. И, пожалуйста, у вас или в Яндексе, или в Алисе. Ну, в Алисе лучше не надо, там более... Это бесплатно все делается. Это хорошо, просто. Делаешь, так можно там Майнкрафт скачать так бесплатно. Понимаешь, да, делают. Не то, что так там Майнкрафт деньги тратишь. Бесплатно все скажешь, GTA не хочешь. А я вот так в гугле, там больше не умею. Это Алиса, в гугле все. Надо вот там идиот. В гугле бам-бам-бам, все. Ну и короче так. Кстати, вы можете вот так. Нормально,
просто. Ну, раз. Спасаемся. О. Опять нет. Ура! Смотри. Ура! У нас все работает. Кая! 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 Кая!